зовут Лена Плей. Сегодня я хотела вам сказать, что завтра будет видео, как я купаю свою попугайшу Риту. Посмотрите, как это все происходит. Сегодня я уже ее купала, посмотрела, как она себя ведет. И думаю, завтра у нас все получится, ребят, и мы с вами покупаем. Я купила для нее расчесочку, игрушечку, выиграла в автомате специальном. Ну, как специально для игрушечном автомате. И для нее есть браслетик. И завтра мы сделаем для нее кое-что еще. Завтра будет не только обычное видео про птиц, а еще и DIY-ки. Всем пока-пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И спасибо вам еще раз за 50 подписчиков.